Таю на часі телепередача здоров'я нації, і з вами я, автор та ведуча Яна Майсько. У сьогоднішній передачі ви дізнаватиметесь про апендицит та як попередити його ускладнення. Далі ми поговоримо про панкреатит та як не опинитися в теренах такої хвороби. Статистика свідчить, що гострий апендицит відноситься до числа найбільш частих гострих захворювань органів черевної порожнини. Перша операція з приводу апендициту була проведена ще за два тисячоліття до нашої ери. Однієї з єгипетських мумій в правій клубовій області виявили слід розрізу, за допомогою якого, на думку сучасних фахівців, був ймовірно розкритий гнійник. Чи закінчилася операція для хворого успішно, встановити, на жаль, важко. Але достеменно відомо, що протягом наступних тисячоліть лікарі були безсилі перед захворюванням, яке називали запальною пухлиною або клубовим наривом. Від цього захворювання, як правило, помирали в страшних муках, а випадки лікування спостерігалися вкрай рідко. Але зараз медицина не стоїть на місці. І лікарі вдало лікують людей від різних хвороб. А апендицит став не такою великою проблемою у хірургії. Але ж за умови вчасного звернення до лікарні острів апендицит найбільш розпространені так називаємо хірургічна остра інфекція. Вона относится к той рубрике, которая как острих хірургічних заболевания, їх всего виділяють семь. Основное місце занимает аппендицит, ввиду его распространенности, так как он наиболее широко распространен среди хирургических заболеваний, острых. В среднем в год у нас оперируется от 50 до 60 человек. Ну, в среднем это составляет от 15,4 до 17,2 на 10 тысяч населения. Учитывая то, что у нас население уменьшается, на сегодняшний день 27 864 жителя, вот такая Краткая статистика. Дети, взрослые, пожилые люди, все болеют практически одинаково. Но можно отметить, что в подростковом молодом возрасте это заболевание встречается чаще. Где-то до 20-17-20 детей в год у нас оперируются. Имеется в виду, дети это люди от 0 до 18-летнего возраста. Основная проблема в лечении острого аппендицита это... Раннее поступление больных с данной хирургической патологией. Чем раньше обратился больной, чем раньше установлен диагноз и прооперирован соответственно, тем более благоприятно протекает послеоперационный период, тем меньше материальные расходы на лечение, как оперативное, так и послеоперационное, медикаментозное лечение. Вот, к сожалению, где-то одна треть больных поступает после суток, то есть через 24 и позже часов с момента заболевания. Тогда, когда уже развивается осложненная форма аппендицита. А осложненная форма это та ситуация, когда воспалительный процесс уже выходит за пределы этого червеобразного отростка. Вот. Наступает его перфорация, развивается явление местного или разлитого перитонида, то есть воспаление брюшной полости. Тогда, естественно, хирургические мероприятия иные. У багатьох людей, які вчили у школі анатомію людини, може виникнути питання щодо того, навіщо ж в організмі людини червоподібний відросток, який не несе користі для організму, а лише з незрозумілих причин запалюється і може призвести до тяжких наслідків. Тож для чого в організмі апендекс дізнаємось далі у передачі. Вважається, що спочатку передаток сліпої кишки виконував травну функцію, але в ході еволюції придбав власну спеціалізацію. Свого часу у США ввели практику вирізати відросток сліпої кишки всім дітям без винятку, щоб надалі з його боку не довелося побоюватися різних неприємностей. Дуже скоро виявилося. Що після видалення запаленого апендикса немовлята починали гірше засвоювати материнське молоко. Тож американцям від хірургічного виправлення в лапках помилок природи довелось відмовитися. Сучасні дослідження дозволили встановити, що в червоподібному придатку містяться так звані лімфоїдні клітини, аналогічні розташованим в мигдаликах. Їх кількість невелика, але з'явилося припущення, що рудиментарний орган виконує або потенційно здатний виконувати захисну функцію як частина імунної системи організму. Тож передбачається, що апендекс виробляє гормони, що беруть участь у процесах перистальтики кишківника. Це такое, в общем-то, рудиментарне образування, як вважають фізіологи, анатоми. Он присутствует практически во всех зарядским исключениям, во всех людей. Это образование находится в специфической анатомической области, которая называется иллюцикальный угол. Это место скопления лимфатической лимфоидной ткани. Так как вот глоточное кольцо у человека, миндалины, небные и так далее, тут то же самое. Это лимфатическая система брюшной полости. Коллекторы лимфотока сосредоточены в этой области как раз. Черевообразный отросток играет также какую-то определенную роль в иммунной системе организма. В самом процессе пищеварения он участия никакого не принимает, но вот как и органы лимфоидные, он существует. Тобто червоподібний відросток виконує певну функцію в організмі. І якщо він не запалений, то ніяких відчуттів не несе. А вже запалення червоподібного відростку називається апендицитом, який потрібно оперувати. Для людини, яка має проблеми зі шлунком або органами червоної порожнини, клініка гострого апендициту може дещо сплутатись і створювати деякі проблеми у діагностиці захворювання. Что касается клинической картины, заболевание, в общем-то, развивается практически 80-90% однотипно. Оно начинается с того, что появляется постепенно боль в верхних отделах живота. Многие больные появляются к нам в приемный ряд, что заболел желудок. С этого и начинается заболевание. Оно вносит путаницу, так, в начальных стадиях, на первые часы развития сходно с гастритом, с обострением язвенной болезни, целым рядом других заболеваний. Но постепенно, с течением времени, этот болевой синдром становится иным. Боль опускается вправо, в нижнюю часть живота, в так называемую правую воздушную область, туда, где анатомически расположен этот червеобразный отрост. Обычно вот это появление боли в эпигастре, а затем смещение в правую области, является очень характерным симптомом для острого аппендицита. Могут быть такие нетипичные симптомы, как тошнота, рвота, послабление стула. Это все симптомы, характерные практически для всех заболеваний органов брюшной полости. Что обращает на себя внимание? То, что появляется температура. Температура обычно невысокая, так называемая субфибрильная. Это до 38 градусов. 37,2, 37,4, которая повышается в вечернее время. И могут, я повторяю, появляться расстройства иного характера, обусловленные раздражением, воспалением желудочно-кишечного тракта. Это то что, то рвота. Очень важно, чтобы больные своевременно, в первые часы с момента возникновения заболевания, обращались в лечебную сеть. Обычно они попадают на прием терапевту, а затем последовательно прием хирурга, где производится осмотр, диагностика и лечение. Какая причина выникновения аппендицитов и может, это как-то связано с харчуваном? Есть и такая теория, что заболевание, острый, острый аппендицит обусловлено какими-то пищевыми факторами. Есть теория нейрогенная, есть теория лимфатической ткани и так далее. Их очень много, этиология заболевания многообразна, то есть происхождение причины его разнообразные. Это не специфический воспалительный процесс, обусловлен тем, что микрофлора, которая существует в этом отростке, а это трубка пищеварительная, короткая, небольшая, полая, как любая, любой отдел кишечника, с тонким просветом, покрытой слизистой оболочкой, и в нем всегда присутствует микрофлора. И вот вследствие каких-то причин она активизируется, начинает проникать за пределы слизистой вглубь стенки органа, вызывая его воспаление. Сначала поверхностно, потом все в более глубоких слоев. Покровная ткань вовлекается, в процесс образуется деструкция, умирает часть стенки, образуется отверстие, это называется перфорация отростка, с вытеканием из этого отверстия содержимого черепоразного отростка и развитием перитонии. Лікування апендициту хірургічне. Загальноприйнята тактика полягає в ранній операції. Тоді ризик для ускладнень зводиться до мінімуму. Лічення острого апендицита виключно оперативне. При встановленні даного діагнозу, больний по нашим канонам має бути прооперуваний перші двоє-троє часів з моменту поступлення. Если возникают какие-то диагностические осложнения, то есть картина неясная, то допускается наблюдение с такими больными до 6 часов, но в конечном итоге лечение только императивное. Оно заключается в том, что определенным доступом, в общем-то, осуществляют вход в брюшную полость, извлекают этот росток, убирают его, и на этом, собственно, операция заканчивается, брюшная полость зашивается. Если возникли уже осложненные формы аппендицита, гной брюшной полости, перфорат, тогда операция этим не ограничится. Она обычно носит более широкий характер. Вплоть до того, что делают срединный разрез больших размеров, удаляют сам воспаленный отросток, удаляют гной из брюшной полости, моют брюшную полость, ставят дренажи. То есть, вы видите, ситуация радикально меняется в плане хирургической тактики. Неосложненная форма остропендицита обычно при благоприятном течении заканчивается тем, что больные в течение 6-7 суток находятся в стационаре, а затем выписываются. Выписываются до дальнейшего амбулаторного лечения. Серед захворювань, які розвиваються на фоні жовчо-кам'яної хвороби, та як наслідок вживання надмірної кількості їжі та алкогольних напоїв, є панкреатит. Він дає про себе знати нестерпним болем в лівому боці живота, знижує працездатність і, як правило, закінчується лікарняною кушеткою. Острий це, грубо говоря, Воспаление поджелудочной железы, которое возникает вследствие целого ряда разнообразных причин, приводит к тому, что воспаляется ткань поджелудочной железы, затем воспаление выходит за ее пределы, в окружающее клетчаточное пространство, на рядом распространенные органы, возникают явления, называемые, полиорганной недостаточности, заболевания разнообразное по клиническим проявлениям. К счастью, 75-80% острого панкреатита протекают так называемой в легкой форме и форме средней тяжести. Вот. И заканчивается выздоровление. Обычно легкая форма заканчивается в течение 5-7 суток при проведении адекватного консервативного лечения. Средняя тяжелая форма более продолжительного лечения требует до 2-3 недель. И есть так называемые тяжелые и очень тяжелые формы остропанкреатита, или деструктивные формы. Это те ситуации, когда поджелудочная железа подвергается некрозу, омертвевает. Ткань поджелудочной железы омертвевает. Вот. Возникают разнообразные осложнения. Кровотечение из омертвевшей ткани разированных сосудов. После второй недели обычно возникает нагноение этих омертвевших участков с развитием различных гнойно септических осложнений. Заболевание имеет целый ряд причин, но основными из них является желчекаменная болезнь. Она занимает первое место, 60-65 процентов случаев острого панкреатита обусловлен наличием камней желчном пузыре, желчевыводящих протоков, протоках самой поджелудочной железы. Где-то 30-35% заболевания приходится на случаи, когда четко прослеживается нарушение питательного пищевого режима. Это переедание, это употребление, обильное употребление жирной, жареной пищи, пряности, солености. И основным бичом, конечно, является нарушение такого характера, как злоупотребление алкоголем, спиртными напитками, вот. что приводит очень часто развитию, к развитию острого панкреатита, особенно у людей молодого возраста. Женщины чаще подвержены острому, острому панкреатиту, и ввиду наличия у них желчекаменной болезни, мужское население страдает как раз по причине злоупотребления спиртными напитками. Следует отметить, что острый панкреатит... В последние годы начал занимать второе-третье место в структуре хирургической патологии. После аппендицита или делит второе место с так называемыми желудочно-кишечными кровотечениями. То есть кровотечениями из пищеварительного канала. позапрошлом году у нас было отмечено 15 случаев острого панкреатита, в прошлом году 10, в этом 6. Какая-то тенденция к снижению, но это ни о чем не говорит, это статистика малых чисел в обязательном порядке но выравнивается и занимает, в общем-то, второе и третье место, повторяю, после острого аппендицита и желудочно-кишечных кровотечений. В прошлом году у нас 2,2 показатель составил, то есть 2,2 вот, случая на 10 тысяч населения. Вот. Один больной с острым панкреатитом был оперирован, остальные лечились консервативно. Як ви вже дізнались, однією з найперших причин виникнення панкреатиту є жовчокам'яна хвороба. Тож лікарі запевняють, що вчасно пролікувавши таке захворювання, можна уникнути у подальшому розвитку панкреатиту. Люди повинні розуміти, що больний жовчний пузир – це велика проблема. Він вилікає. Вовлекает... Дальше воспалительный процесс, те органы, которые расположены рядом с ним, которые вместе с ним в гармонии работают одним комплексом. Это 12-перстная кишка, это пилорический отдел желудка, это печень, это головка поджелудочной железы. И если страдает желчеводящая система, то в конечном итоге, в течение времени, наступает и увлечение в процесс поджелудочной железы в виде острого или хронического панкреатита, и печени в виде гепатитов. Поэтому люди, у которых есть, к сожалению, это очень большой контингент, особенно после 40-50 лет, наиболее часто женщины, они должны думать о том, что эти желчные пузыри надо удалять. Желчный пузырь, когда удаляют проблем, тоже не возникает обычно. Если удаляют, то удаляют больной желчный пузырь стенка которого изменена вследствие частых болевых приступов. Если кто испытывал, это, тот знает и понимает, о чем речь идет. Больные страдают от этого заболевания. Если он заполнен камнями, безусловно, нужно удалять. Помимо удаления желчного пузыря, все всегда проверяется проходимость так называемых непеченочных желчных протоков, то есть тех, которые идут от печени в 12-перстную кишку и несут секрет печени. Это тоже литр, или 200 за сутки содержимого. Вот всегда производится ревизия этих непеченочных желчных протоков. Есть, и в них тоже очень часто бывают камни. Их необходимо обязательно порядке удалить, санировать эти желчные протоки. Или дренировать, или зашить наглухо потом. Всегда проверяется проходимость конечного отдела желчевыводящей системы, так называемого соска соската это образование в 12-перстной кишке, в котором открывается проток желчеводящий. И желчь поступает в 12 кишку. Там тоже очень часто бывают изменения в структур, опухолей, вклинения камней и целая масса патологий. Значение підшлункової залозы в організмі людини край велике. Вона забезпечує травлення, Бере участь у регуляції енергетичного обміну та інших важливих процесах, наприклад, ферменти підшлункової залози надають допомогу у перетравлюванні білків, жирів і вуглеводів у кишечнику. А такий гормон підшлункової залози, як інсулін, координує рівень глюкози в крові. страдает функция поджелудочной железы, ткань ее умирает, а это железа, которая обладает огромным количеством различных функциональных возможностей, это орган, центральный орган пищеварения, один из центральных, по крайней мере, вырабатывает до литра так называемого панкреатического сока, который обладает способностью переварить основные компоненты пищи, жиры, белки, углеводы. Помимо этого, это так называемая эндокринная функция. Помимо этого страдает эндокринная функция поджелудочной железы. Основным гормоном, который она вырабатывает, все знают, является так называемый инсулин. Поэтому, когда погибает аппарат, вырабатывающий, клеточный аппарат, вырабатывающий инсулин, у таких больных в обязательном порядке развивается сахарный диабет. Сахарный диабет, непереносимость углеводов, что требует дальнейшего лечения. И целый ряд других осаждений. В данном Году вот он только начался, а у нас уже четверо больных с острым панкреатитом. Это молодые люди, только одного из них прослеживается связь с желчекаменной болезнью. Трое это больные поступили, прямо говоря, из-за праздничного стола, даже с запахом алкоголя. При лікуванні гострого панкреатиту потрібна негайна госпіталізація у хірургічне відділення в перші години захворювання, оскільки швидко почати лікування може зупинити запалення ще на початкових етапах розвитку хвороби лічення заболівання гострого панкреатита безумовно, тільки стаціонарне. Только стаціонарне в условиях відділення хірургії або в основіх отділення інтенсивної терапії. Если это речь идет о средней тяжести, тяжелых формах панкреатита, они все госпитализируются в отделении интенсивной терапии, и там осуществляется их лечение совместно хирургом и врачом-анестезиологом, реаниматологом. В данный момент, на настоящем этапе развития панкреатологии, придерживается в общем-то, максимально длительного консервативного ведения при на отсутствие показаний для операции в срочном порядке. А операции в срочном порядке выполняется тогда, когда больной поступает с явлениями разлитого перитонита неясной теологии. И показанием к оперативного оперативному вмешательству является острый так называемый билярный панкреатит. Это те ситуации, когда развитие воспаления поджелудочной железы обусловлено воспалением желчеводящей системы, желчного пузыря, наличием камней, желчных протоков. В данной ситуации в экстренном порядке выполняется оперативное вмешательство. В иных случаях больные лечатся консервативно. Чем тяжелее клинические проявления острого панкреатита, чем выражение изменения не только в брюшной полости, но и в целом в ряде органов систем, сердечно-сосудистой, дыхательной, центральной нервной системе, пищеварительной, в частности и со стороны кишечника, тем продолжительней, тем затратнее является лечение. Чем позже поступает больной с острым панкреатитом, снова же тем продолжительнее и затратнее будет лечение. В материальном плане это очень затратная патология. Для проведения адекватной лечебной тактики. Необходимо где-то в среднем от 500 и выше гривен в сутки. Острым панкреатит заканчивается полным выздоровлением. И после проведенного лечения стационарного амбулаторного больной выздоравливает клинические заболевания, зачастую не возвращается больше никогда и не приобретает хроническое течение. Но это те ситуации, которые наиболее благоприятны. В основном же процесс хронифицируется, хронифицируется, становится, приобретает хронический характер, так как погибает какая-то определенная ткань, я повторяю, поджелудочной железы, развивается явление экзокринной эндокринной недостаточности этого органа, что требует дальнейшего лечения. Развивается стойкий болевой синдром, обычно после перенесенного острого панкреатита с развитием хронического воспалительного образа. Стойкий, стойкий, длительный. Тягостный болевой синдром, который иногда приводит к тому, что больные на, вс на протяжении всей своей жизни вынуждены принимать препараты, которые снимают этот болевой синдром. Смертность очень высока при остром панкреатите. Она составляет до 20%. То есть со 100 заболевших 20 умирает, к сожалению. Благоприятно протекают только легкие и средние формы по тяжести заболевания. Среди тяжелых панкреатитов летальность составляет до 50%. То есть тех больных, которые подвергали оперативному вмешательству по поводу особенно гнойно-воспалительных деструктивных процессов в позднем периоде остропанкреатита, летальность очень высока. Щоб не допустити розвитку такого небезпечного захворювання підшлункової залози, профілактика панкреатиту повинна проводитися все життя, починаючи з правильного харчування і закінчуючи вчасним відвідуванням лікаря. Профілактика это, в общем-то, так чисто умозрительная, потому тому що этого заболевания заболівання разнообразна. Йої практично ні заболіють. начиная с периода новорожденности до глубокой старости, невзирая на то, что они кушают, пьют и какой образ жизни ведут. Безусловно, профилактика панкреатита существует. В чем же она заключается? Я говорил, что основная причина развития панкреатита желчекаменная болезнь, поэтому профилактикой будет заключаться в проведении коррекции этой патологии, то есть удаление камней. Они обычно локализуются в желчном пузыре, выполняют удаление желчного пузыря, операция называется холецистектомия. Обычными методами, методами современными, малоинвазивными, так называемая лапароскопическая холецистектомия. Удаление камней желчного пузыря вместе с ним, удаление камней из протоковой системы вне печеночной. Коррекция патологии терминального отдела желчевыводящих протоков. Это будет приводить к тому, что будут устранены причины для развития острого панкреатита. Ну и естественно второе место занимает, я вам говорю, нарушение дигестивного порядка, то есть питание и питье. Поэтому, естественно, переедание, обильный прием жирной, жареной пищи, маринадов и алкогольных напитков. И приводит к развитию панкреатита. Следовательно, выводы просты, чтобы как-то предупредить. Надо питаться умеренно, избегать употребления алкоголя. Это основные моменты. На этом наша передача завершается. А я с вами прощаюсь до новых встреч. Бережите себя и свое здоровье. Счастливо!